Привет, друзья! Я сегодня продолжаю видео. Предыдущее видео было про водопад Учинсу. Теперь я в лесу, здесь около этого водопада. Ну, он как бы там внизу где-то. Ну, я где-то рядом. Сейчас я исчезну из кадра и покажу вам лес. Бух. Вот. Вот в таком лесу тут я не одна, я со своими друзьями. И снимая продолжение, я еще хочу здесь что-нибудь вам рассказать. Вот, например, вот там водопад, я в нем покупалась, смотрите, я уже сухая, я высохла. А сейчас я пройдусь тут немного по лесу. Там мои очки остались, на которых я была на первом плане. Я хожу по лесу, там камни под ногами. Все, я возвращаюсь там, где я начинала видео. Это будут короткие видео. Все, которые я сейчас снимаю. И еще видео будут в зоопарке. Это будет часть 3. Бух. Извините, я не стою. Вот это, наверное, и будет самое маленькое видео. Сейчас я поставлю камеру и одену свои очки. Вау, мир такой черный. Посмотрите. Посмотрим. Да. Пускай очки прикольные. Но это мои очки. Сейчас я пойду на пенек, и там я продолжу. Я пришла сюда, вот желуди, я их тут собрала. Ой, уползает желудь. Вот и я буду заканчивать видео. Это коротенькое видео про лес, который сзади меня. Вон там. Бух. Я не стою. Простите меня. Но я не стою. И вот этот желудь тоже не стоит. Вот. Коротенькое видео. И я с вами прощаюсь. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал Даша Скай. Всем пока! Бух.